Сонный канал, каналис каротикус, начинается наружным сонным отверстием, форамен каротикум экстернум, на нижней поверхности пирамид. Вначале направляется вверх, а затем кпереди и медиально. Заканчивается внутренним сонным отверстием на верхушке пирамиды, форамен каротикум интернум. В этом канале проходит внутренняя сонная артерия, сопровождающая ее вены и сплетение симпатических нервных волокон. Сонно-барабанные канальцы, каналикули каротико-тимпаницы, начинаются отверстием на стенке у начала сонного канала, каналис каротикус, и открываются на передней стенке барабанной полости. В нем проходят сонно-барабанные нервы и сонно-барабанные артерии. Каналис фациалис – канал лицевого нерва. Начинается на дне внутреннего слухового прохода – миатус акустикус интернус. Идет горизонтально под прямым углом к оси каменистой части. Доходит до кихиатус каналис нерви петрози майорис. Заворачивает под прямым углом, образуя коленцы лицевого канала – геникулум каналис фациалис. Затем идет латерально к сзади, также горизонтально, по заднему отделу медиальной стенки барабанной полости. Затем идет вниз и открывается шило сосцевидным отверстием – форамен стиломастоидус. В канале проходит лицевой и промежуточный нерв, артерии и вены. Каналис барабанной струны – каналикулис хорде тимпани. Начинается в нижнем отделе лицевого канала. Затем идет вверх и вперед. И заканчивается на задней стенке барабанной полости. В нем проходит ветвь промежуточного нерва – барабанная струна – хорда тимпани. Барабанный каналис – каналикулюс тимпаникус. Начинается в каменистой ямочке – фоссуля петроза. Направляется к нижней стенке барабанной полости. Проходит ее и вступает в барабанную полость. Идет по медиальной стенке и затем переходит на верхнюю стенку барабанной полости и открывается в расщелине канала малого каменистого нерва хиатус каналис нерви петроси минорис. В нем проходит барабанный нерв и верхняя барабанная артерия. Мышечно-трубный канал каналис мускули тубариус. Начинается у вырезки между каменистой и чешуйчатой частью височной кости. Заканчивается на передней стенке барабанной полости. Делится на два отдела. Верхний семиканалис мускули тензорис тимпани, полуканал мышцы, напрягающий барабанную перепонку. И нижний семиканалис тубы аудитивы, полуканал слуховой трубы. В верхнем полуканале находится мышца, напрягающая барабанную перепонку. В нижнем слуховая труба, она же Евстахиева, соединяет глотку и барабанную полость. Сосцевидный канал, каналис мастоидус, начинается в глубине еремной ямки, фосса ягулярис. Проходит поперек нижней части лицевого канала, каналис фациалис, и открывается в барабанно-сосцевидную щель, фиссура тимпана мастоидеа. В нем проходит ветвь блуждающего нерва.